Вот такие детальки. Вот это вот получилось. Не влазит. То есть паз слишком узкий. И второй паз тоже слишком узкий. Потом вот эта новая версия. Здесь паз 4 миллиметра и 3 разных штучки. Вот который 0,25, вот она прям вставляется туго. Вот, и эта защелка двигается. Чувствуется положение, но как бы она все равно немножко болтается. Надо, чтобы вот эти вот положения как бы более четче работали. А для этого их, наверное, скорее всего, надо подпружинить. Потому что среднее, оно как бы вот очень легко мимо пролетает. Ну или сделать вот эти вот, не знаю, выступы, может быть, побольше их. Тогда она не будет мимо пролетать. Если сделать выступы побольше, а шпинек вот это вот немножко в середине небольшое толщение на шпиньке. Вот. Или сделать вот как вот здесь вот сбоку вот такой прорезь. Сделать прорезь сплошной. Вот. А вот это вот отверстие заведомо меньше. Когда будем вставлять вот эту вот задвижку, она будет как бы расширять отверстие и будет вот в том прорези она как бы подпружиниваться немножко. Может быть, так будет она как бы пружинить и более четче передвигаться. Вот, а другие вот, которые 0,55, она уже легко вставляется, прямо двигается вообще. А 0,7 совсем маленькая. Вот, она прям вообще болтается очень сильно. Ну, 0,25 вот нормально получилось. Такая штучка.